14 новых имен погибших журналистов появилось на мемориальной доске в Музее новостей и журналистики. Они потеряли жизнь при исполнении служебных обязанностей, в основном в горячих точках. Это журналисты, которые погибли в Афганистане, Бразилии, Индии, Ираке, Мексике, Сомали, Сирии и Украине. Говоря об Украине, президент Музея новостей и журналистики имеет в виду Павла Шеремета, российского, белорусского и украинского журналиста, который перед смертью работал в Киеве на радио Вести и в интернет-издании «Украинская правда». Его машина взорвалась утром 20 июля прошлого года, когда Павел ехал на работу. Почти год спустя виновные не найдены. Он откровенный критик правительств России, Украины и его родной Беларуси. Павла Шеремета избивали, сажали в тюрьму и лишили белорусского гражданства за его журналистскую деятельность. Каждый раз, когда я приезжаю в Москву, я оказываюсь на минном поле, говорил он. Имена журналистов отбирает специальный мемориальный комитет. В течение года им присылают заявки разные журналистские организации. За 2016 таких было 48. Задача комитета – выбрать самые репрезентативные истории. Мы стараемся выбрать истории, которые показывают, что происходит с журналистами в конкретных странах, там, где уровень свободы слова находится под большой угрозой. История Павла Шеремета очень показательна. Она рассказывает, как люди, которые противостоят власти, часто жертвуют своей жизнью. Украина – единственная европейская страна, которая попала в мемориальный список в этом году. В Институте музея новостей и журналистики говорят, Восточная Европа в целом все еще остается опасной зоной для журналистской деятельности. Павел Шеремет представляет ту территорию, на которой заниматься журналистикой – это большой риск. Риск не только потерять жизнь, но подвергнуться преследованиям со стороны властей, оказаться в тюрьме. Всего на мемориале высечено уже 2305 имен. Первая смерть журналиста здесь датируется 1837 годом. Леся Бакалет, Сергей Соколов. В настоящее время. Америка. Вашингтон.